Россия перестала быть самым важным экспортным рынком для китайских автозаводов. Продажи обрушились. В этом году уже закрылось 213 салонов китайских машин. Но перед тем, как рассказать все подробности, прошу вас подписаться на канал и поставить ваш царский лайк. За это в конце с меня не смешной анекдот. Также переходите в наш телеграм-канал. Россия лишилась статуса основного экспортного направления для китайских автомобильных заводов. Если ранее наша страна занимала лидирующую позицию, то теперь она переместилась на третью строчку в списке крупнейших рынков сбыта готовых легковых автомобилей из Китая. За два последних месяца из Китая в Россию было поставлено 57,5 тысяч легковых автомобилей. Для сравнения, в Мексику за тот же период экспорт составил 86 тысяч единиц, а в Объединенные Арабские Эмираты отправили 71,5 тысячу автомобилей. Таким образом, Китай значительно расширил свое присутствие в других странах, сместив Россию вниз в рейтинге приоритетных направлений. Четвертую строчку в этом списке занимает Бельгия, куда поступилось 48,5 тысячи китайских автомобилей. Пятое место досталось Саудовской Аравии с результатом 43,5 тысячи машин. Особенность бельгийского присутствия в рейтинге объясняется тем, что эта страна играет роль логистического узла, обеспечивающего поставки китайских авто в другие государства Европейского Союза. Следует напомнить, что с 2023 года именно Россия возглавляла список крупнейших потребителей китайских автомобилей. Это было напрямую связано с кардинальной перестройкой автомобильного рынка в условиях международных санкций, введенных со стороны стран Запада, Японии и Южной Кореи. В новых условиях китайские производители стремительно заполнили освободившуюся нишу, сделав ставку на активную экспансию в РФ. Однако в последние месяцы ситуация изменилась. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года объем экспорта китайских автомобилей в Россию сократился почти вдвое. Этот спад объясняется целым рядом факторов, которые оказывают значительное влияние на рынок. Во-первых, наблюдается замедление темпов продаж и общее охлаждение интереса к новым автомобилям, что указывает на начавшуюся стагнацию. Во-вторых, с начала года в России увеличился утилизационный сбор, что сделало ввоз готовых машин из Китая менее выгодным как для дистрибьюторов, так и для конечных потребителей. И наконец, третий фактор – это растущее число проектов по локальной сборке китайских автомобилей внутри России из привозных машинокомплектов, что позволяет снизить издержки и избежать ряда ограничений, связанных с ввозом готовой продукции. В этом году в России закрылось 213 автосалонов, торгующих китайскими автомобилями. Этот показатель уже превзошел итоговое количество закрытий за весь 2023 год. Кроме того, это более чем втрое превышает аналогичные данные за аналогичный период прошлого года, когда свои двери закрыли 67 дилерских центров. Наибольшее число закрытий пришлось на бренд Bestune. Свою работу прекратили 26 автосалонов этой марки. Далее по числу утраченных точек следует Каи с 20 закрытыми объектами, Dongfeng Motors 16, а также Байк, потерявший 15 дилерских центров. Впервые в десятку брендов с наибольшими потерями попали Geely, Jayco, Jetour или Alto. Аналитики подчеркивают, что если динамика сохранится, то этот год вполне может установить антирекорд по числу закрывшихся шоурумов китайских производителей, а общее количество точек продаж автомобилей в стране может вновь опуститься ниже 4000. В то же время некоторые марки продолжают удерживать позиции. Так, Chery остается лидером по количеству автосалонов, их по-прежнему 206. За этот год открылось и закрылось по 5 центров, поэтому общий показатель остался без изменений. На второй позиции теперь находится Чанган – 200 точек продаж. Относительно прошлого года количество салонов сократилось на 6. Geely занимает третье место со 199 дилерскими центрами, из которых 12 были закрыты, частично в связи с проведением ребрендинга и переходом части объектов на бренд Q-Star. Эксперты отмечают, что не все партнеры готовы идти на дополнительные инвестиции в сложившихся условиях. В числе брендов с крупной розничной сетью остаются также Amoda 180 салонов сокращения на 3, Jayco 174 минус 3,
Haval City 157 плюс 3, J-Tour 145 снижение на 9, Exceed 113 без изменений, Jack 103 минус 2, GAG 94 без динамики, Haval Pro 80 плюс 5. Среди тех, кто продемонстрировал увеличенный рост, особенно выделяются два новых игрока. Это корейский бренд KGM, открывший сразу 24 салона в этом году, и китайский Avatar, у которого появилось 21 новое представительство. В этом году уже в России было реализовано 287 тысяч транспортных средств. Это на 27% меньше по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, когда объем продаж составил 392 тысячи единиц. Такие данные содержатся в отчете Министерства промышленности и торговли Российской Федерации. Несмотря на общий спад, снижение на рынке новых автомобилей отечественного производства оказалось менее заметным. В этом сегменте зафиксировано падение на 8%. Объем продаж остался на уровне 287 тысяч единиц, что указывает на практически полное смещение спроса с импорта на локальные марки. Наибольшее сокращение пришлось на сегмент электромобилей. За 3 месяца было продано всего 2100 таких транспортных средств, что представляет собой падение на 67% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, когда в стране реализовали 6369 электрокаров. При этом доля электромобилей, собранных в России, выросла с 17 до 20%. Анализ общей структуры рынка за указанный период показывает следующие результаты. Легковые автомобили 245 тысяч штук, снижение на 26% к прошлому году. Легкие коммерческие автомобили 24 282 штуки, снижение на 16%. Грузовые автомобили 15 424 единицы, минус 46%. Автобусы 2491 единица, спад на 55%. Министерство промышленности и торговли указывает, что рынок продолжает демонстрировать негативную реакцию на макроэкономические вызовы. Тем не менее, отечественные производители показывают большую устойчивость. Снижение продаж российских моделей оказалось значительно менее выраженным по сравнению с иномарками. Так, в прошлом месяце было реализовано 40,5 тысяч импортных автомобилей, что на 59% меньше, чем за аналогичный месяц прошлого года. В то же время продажи автомобилей, произведенных в России, составили 53 тысячи штук. Это на 26% меньше, чем годом ранее. Таким образом, доля российских автомобилей на рынке увеличилась на 11% по сравнению с прошлым годом. Ранее аналогичную статистику публиковала Ассоциация европейского бизнеса. По их расчетам, падение рынка составило 45% по сравнению с тем же периодом прошлого года. Напишите в комментариях, как думаете, по китайским маркам и моделям, что в других странах берут. Явно не тот шлак, который к нам идет. Ну и обещанная мною шутка. Китай для стран бывшего СССР – это тот самый сын маминой подруги, на которого смотришь и понимаешь, чего мог бы достичь, если бы в 90-е учился и не маялся херней. А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в нашем телеграм-канале, ссылка в описании.